Снова Слава. В прошлом видео мы в итоге проходили 98-й. В этом видео мы играем 999 уровень. Но для начала подпишитесь на канал, чтобы знать о новых приключениях со мной. Да, посмотрите, там грабитель сбежал из тюрьмы. Сейчас точно посажу его в тюрьму назад. Угу. Вот грабитель застрял. После деревьев. Видите, грабитель пытается сбежать меня. О нет, грабитель, не уйдешь. Ну что ж, дорогая, я сама. Удачи, сама.